Афра идет. Я распилась спустя 5 дней. Как это? Как его, это, Афродита-то в этих. Они даже никак не укладываются. Я попыталась с ними что-то сделать, они вообще ничего. Или как вы это? Горгона с этими, со змеями. Они прям очень ушли в длине. Шарик. Надо помыть голову, опять заплестись. Да, у нас вон, Настя сначала сбежала с поля боя, ее притащили, Ангелина ее добивает. Че, дождик, наверное, зацепит? Может быть, я же искупалась. Не кидай пока, не надо. Все горячий. Я ее дошла. Ну что, ты искупалась? И как? Холодно. Холодно? Водичка, кстати, прям огонь. Не привыкнуть надо, чтобы она огнем стала. А не как Таня. По чуть-чуть заходи, да? Подходит, говорит, Таня, пошли купаться. Анжелика говорит, ну это так же к Вове. Вова, пойдем в футбол бегать. Ну что, давайте? Давайте, а что, сыто? Разбавили уже? Нет. Хочу. А я же думал, вы придете. Можно мне супчик? Я ж только чайник поставила, там его Привет. нельзя было. Надо. А? Не хочу. Как не хочу супчика? Знаешь-ка что? А какой супчик у нас? Вчерашний. Вкусный. А как называется? Рассольник. А, ну тогда ладно, я поем. Туча, видите, какая идет? Ну. Вон там над горами уже дождь идет. А может и сдует. Ну вон на той стороне, видишь, как косые такие эти идут. Это дождь. Ничего страшного. Все надо испытать. Сейчас я ее сдую. Картежники запаслись, а это зрители. Будет? Зритель. Почему я зритель? Я тоже. Я не играю, если что. Ты должен. Что? Ну что у тебя с пальцами? Порезал палец. Ножик точил, порезал. Сейчас что делаю? Все, поехали. Берем. Давай. А что мы, по новой? Да, по новой. У нас новый игрок. У кого шестерка? А какой? У меня. Один Ангелин. Ну это? Деньги? О, смотри. По песку парят. На мотоциклах дочь. Костерчик будет.
Что там у тебя? Я рисую, я вот писаю. Ну что, пойдете купаться, нет? Да, если сыпать. Пошли. А это моя палка рисовалка. Хорошо. Вот и Смотри, чебуреки. какая красота. Ой, елы-палы. Вот это да. Вот это отдых, Вот это жизнь. вот это счастье. Да. И помогай, Ангелина. А вы говорите. Вообще ничего не Не говорим. надо делать. Глаза боятся, руки Да, делают. главное организовать. Ну это да. Это у тебя хорошо получается. Тут уж не поспоришь. Шеридан, ну Он ты-то мух что? отгоняет. Ты-то что гипнотизируешь тут? Отгоняет мух. Короче, нам надо в наш набор эту скалку еще обязательно. Или устричный соус. Ну нет, устричный соус пусть будет отдельно, а вот скалку. А муки мы не оставили, да, чтобы это? Ну, Костя, мы тебя уже вспомнили. Прокляли, да? Нет, мы придумали, что Просто надо не- по маслице. Просто когда ты уже насыпала, я замесила, я поняла, что ну и ладно. А Таня или... ну, короче, девчонки сказали, Короче, давай 3 масло. ума очень хорошо. Ну и ладно, бывает. А скалка нужна маленькая и большая. 2 вида. Ну, Потому у нас- что сегодня, вот, например, у нас чебуречки, а завтра будут, например, не знаю, беляши. Ты видел? Ты понял? Бляха-муха, а что же... Пошел один. Шеридан, сколько можно попрошайничать, а? Чебурек-то он еще не ел. Тарелка уменьшается. Ингредиенты ел каждый в отдельности. Вкусненько вам? Да! Очень. Чё с- Главное забыли. Костер сегодня. Майонез. Сюда бы еще. Отдай. Отдай. Скажи лапа. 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 Ё-моё. Настя, не бегай, ты с ним полетит. Он быстрый чувак. Привет! Он за тобой побежит. А яхта стоит. Вон яхта стоит. Там спят, наверное, что А так клево, да? на Что яхте? там делают в этой яхте? Так же, как в палатке живут. Живут там? Ну а что? Я думал, отдыхают тоже. Ну так же, ну отдыхают, как мы. Как мы? Ну, Мы тут жить не остаемся? Настя, в воду с ним не заходи. Да, вы прям... Конечно, разгорится. Что если... Ангелина! Иди в воду, он пойдет тогда. Это все наше, ё. Рома, ну давай. А тут ты возле прям деревяшек. А ничего, что возле деревяшек? Это мое. Ну что, поздравляю вас. Демпельский огонь. Дембельский аккорд, да. Это же пионерский.
Ну да. Праздничный костер. Ну как, ну хорошо все равно. Настенька, идите сюда, у вас красные волосы сейчас горят. Сюда встаньте, где Леша стоит. Да. А мы можем даже спеть песню. Давайте. Ну что за песня? Вот разошелся, да? На высокий берег на крутой ходила, песню заводила. Тепло? О, Да, пап, ну ты прям встал,